Проверка сил. В Томской области завершились командно-штабные учения в канун сезона лесных пожаров. По результатам внеплановой проверки Департамента лесного хозяйства по Сибирскому округу Томский регион к нему готов. Сегодня специалисты оценили состояние техники, которой предстоит дежурить в Тимирязевском лесничестве. Тему продолжит Кирилл Калимасов. В результате несанкционированного разведения костров в лесополосе произошло возгорание. Так звучит легенда небольших учений на территории Тимирязевского лесничества. Эта местность представляет собой особую зону сезонного риска. Причина – близкое расположение города. Очень много местного населения собирает грибы, ягоды и охотятся. Очень много населенных пунктов мелких, и, соответственно, горимость достаточно высокая. Отработать ликвидацию условного возгорания решили с привлечением всех возможных сил и средств. Не хватало разве что авиации и парашютного десанта. Впрочем, и это звено готово при первой же необходимости добраться до удаленных уголков региона. Есть разделение зон на авиационное патрулирование, авиационное тушение лесов и на наземное тушение. То бишь в наземной зоне у нас занимаются это пожарно-химические станции всех типов, это 1, 2, 3. В авиационной зоне это наше Томское авиаотделение. Уже создан оперативный штаб по борьбе с лесными пожарами, отработан алгоритм действий диспетчерской службы, налажено межведомственное взаимодействие. Во всем этом убедились участники внеплановой проверки Рослесхоза. В ходе проверки были осуществлены выезды на натурный осмотр ПХС Парабельский, Каргасокский, Шигарский и Томский районы. В настоящее время принято активное участие в оперативно-штабных учениях. Учения прошли успешным. Пока огонь не начал действовать в лесах Томской области, МЧС напоминает, весной большая часть зеленой территории страдает из-за недочетов в хозяйственной деятельности человека. То же сжигание сухой травы вполне можно контролировать. Обращаем внимание на погодные условия, на расстояние до ближайших строений. Соответственно, если даже планируете небольшой очаг, нетрудно принести налить ведро воды, какой-то огнетушитель, для того, чтобы при развитии возгорания быстро его ликвидировать. Нарушителей противопожарной дисциплины ждут штрафы, однако в первую очередь МЧС ждет от людей проявления гражданского самосознания. Ведь от халатности при сжигании травы могут пострадать все окрестные леса. И сегодня же в рамках всероссийских командно-штабных учений подразделения МЧС отработали условную ситуацию на окраине Томска. По легенде, из-за разведенного костра пламя перекинулось на лес в районе поселка Заварзино. Ситуация осложнялась сухой погодой и сильными порывами ветра. Огонь угрожал 3 улицам населенного пункта, на которых проживает около 50 человек. Условный пожар и его последствия предстояло ликвидировать сотрудникам МЧС, полиции, Росгвардии, Центра медицины катастроф, Роспотребнадзора, Томского водоканала и других организаций. А это мероприятие стало завершающим в рамках всероссийских командно-штабных учений на территории региона.